Часто при простудах настой из математики очень помогает поправиться и вернуть здоровью крепкость. Измельченные цветки и листья математики заливают водой, настаивают 30 минут, потом процеживают и пьют такой настой в течение дня. Рецепт используют при кашле, воспалении зева, хриплом голосе, а также бронхиальной астме, воспалении легких и просто простудах. Также настой из математики употребляют еще при отсутствии аппетита, воспалении слизистой оболочки, желудочно-кишечного тракта и других многих сложных заболеваний. При осложненных заболеваниях дыхательных путей хорошо способствует выздоровлению сбор трав из математики.